сам не могу разобраться, что у меня происходит в будущем. Я очень рад этой медали, я к этому много шел, стремился. И вот наконец-то она у меня. И я даже не знаю, не могу передать ее Но я думаю, теперь будет мне немножко психологически легче. И буду тренироваться в таком же ритме. Все будет то же самое. Это не золото, я буду стремиться к золоту. Это моя мечта. Конечно, я очень рад. Я результатом своим доволен, mm -hmm. никак по-другому. Я буду стремиться к золоту, я не обещаю, что оно будет. Просто всегда нужно стремиться к чему-то большему, мне так кажется. У меня будет эта медаль. Mm -hmm. Я шел на финал, просто в смысле работе. Чего Як налаштовуєтесь? Може, знаєте, тут легкі атлети, деякі спортсмени, особливо ті, що метають, вони там можуть зі своїми снарядами поговорити або самі з собою. У вас є щось таке схоже? Ну, є, звісно, сам з собою я можу поговорити. <свісно> ну, коли у мене йде погана стрільба, я можу себе поругати. Коли у мене хороша стрільба, я можу похвалити. Ну, тобто, mm -hmm. э, такі психологічні моменти, вони завжди присутствують. работа над собой, она, она, дает результат. Скажите, пожалуйста, про особенности просто каждой из ваших дисциплин. Вот как-то вот, их каждую из них. Кого дисциплин, в которых вы выступаете, всех трех. А, ну... Важнее, где я взял эту медаль, это 10 метров пневматическая винтовка. Стреляется 60 выстрелов квалификации. И, естественно, финал. Я моя на вазе не правила, вот а по впечатям, какие связи в этом плане. Да, так, так. Не знаю, ну то есть 50 метров стреляется в открытом тире. Там есть множество помех, допустим, как погода или ветер, который сносит пулю, или солнце, которое Качаться, то за тучами то, то выходит понимаете но на 50 метров намного сложнее это интековеше может быть ну да это интересно конечно